в житті, і в школі, і також починали бути громадянами і, може, міні-політиками, щоб вони також привикли, що ця держава є їхня, і що як вони хочуть в майбутньому жити в гарній, багатій державі, вони повинні тепер починати щось робити в цей напрямок. Нескладні проблеми. активист женских клубов в Я хотел сказать, что безумовно первая страна, которая поняла, насколько женщины необходимы нам в парламенте, это Тунис, это Тунезия. Это первая страна в мире, которая в выборах сделала полный на списках Одна жінка і один чоловік. І я би сказав так, ми це бачимо у Польщі, що більше жінок в політиці це допомагає вирішити проблеми. І треба пам'ятати, що солідарність це правда. Першими, щоб їх бити, були мужики. Але реально, Солидарность, забереженки. Про Харьков. Честно говоря, я не думаю, что вообще люди когда-то будут готовыми до демократии. Никогда не будут. Я помню, когда Польша решала делать реформу образования. Все умные люди говорят, за образование должны отвечать профессора. Эти тупые поляки отдали ответственность за школы селам, селянам, простым крестьянам. Что шокировало мир, это то, что качество образования в Польше увеличилось. Что сегодня городе, люди из городов мечтают посылать своих детей в сельские школы. Почему? Нет разницы в качестве образования между школой в селе и в городе. Это сделали профессора, да, те, которые планировали эту реформу. Потому что те, которые критиковали передачу школ крестьянам, не понимали, что сельская школа – это не теория педагогики. Это моя дочь, сын моей соседки и дочка другой соседки. В самых сложных временах в Польше, когда было сумасшедшее безработие, самые бедные регионы вкладывали 80% местного бюджета в образование. Потому что люди, эти простые люди на селах понимали, что у них есть простой выбор. Безработие своих детей или образование. И им не хватало денег на дорогу на телефон, на водопроводы, но вкладывали их в образование и вырвались. И вырвались с того тупика, в котором они были. А единственный способ – это… Есть два варианта. Один – передать эти ответственности и дозволить людям вырешать вопросы, как организовать свои силы. Второй вариант ⁇ это пытаться найти доброго цара, который будет вырешать эти все вопросы. И это говорят про соседнюю страну да, Украины. Есть такая страна, в которой люди полностью уверены, что президент должен обеспечить мужчину работой, квартирой, женой лично сделать все дети может сегодняшний президент не самый удачный но придет лучший он, лучший он нас этим всем обеспечит мы в польше знаем что надеяться на такого президента мало шансов и проще просто убрать подъезд самостоятельно и последнее да безусловно это не есть просто я это помню, когда я попал в тюрьму во время «Солидарности», я попал в тюрьму, в язницу. и подходит до меня, как это будет называться, вор в законе, самый авторитетный бандит. Он подходит до меня, ложит мне руку на плечи и говорит «Пан Становский, первые 10 лет самое тяжелое». На самом деле так есть. На самом деле первые 10 лет самые тяжелые. Реальный вопрос, который относится к Украине. Можем мы уже считать, что эти 10 лет начались? Какие реформы уже прошли, потому что их много уже прошло? Или еще начинаем ждать? Но после 10 лет можете увидеть реальный результат. Спасибо. Thank you.